Она хорошая дефенс. Мне только что бушку просто ударил. Че везет меня этот Цербелла бьет? А, все, я убил ее. Все, она лежит. Потому что меня напали. Чем мне стоять принимать удары? Я знаю. Я же не могу делать. Это Это... Тихо. ты мне не указ. Я знаю. Чего я не приму? Давай Brawl Stars. Почему? Знаешь, что Степа до сих пор играет? У него 40 тысяч кубков. Я просто захожу, он просто постоянно в сети безостановки играет. Я не знаю, он в колледж пошел или куда? Я постоянно вижу ВКонтакте то, что он в футбол играет. Кстати, ВКонтакте такой кринж. Там один дегенерат сидят просто. Да вообще такой кринж. Это чё? Что кадр, чё? А, freeze frame? Это знаешь, в чем прикол? То, что челик не может ощутить блокбастер. У него просто постоянно убирается вот это вот. Как это называется? Шкала блокбастера постоянно убирается и чеш. Да, я знаю, про это и говорю. Тут снеговичок 10 тысяч. Я выигрываю? Для меня 30 тысяч даже не проблема. Я раньше вообще даже 10 тысяч не мог слить. Потому что только сегодня начал играть. Давай. Это топ. А что, если правильно играть с этим, с этой, как ее зовут, Мисфорчун, то это будет просто OP. Особенно башка. Человек просто хочет делать удары, просто башкой фигаешь, он станется, и ты потом даже по комбо делаешь аской. В смысле? Потому что мисс, там точка ставится. Ну, на английском MS точка. Я не знаю, я не учил иврит. К сожалению, к адскому сожалению. Нет, Никогда к не адскому поздно, сожалению. никогда. Да не, просто я хочу быть евреем в следующей жизни, когда умру. Или американцем, или евреем, или японцем. Да, японцем. Хоть я и буду косоглазым и пофиг. Какой можно быть таким расистом, а? Ты что слушаешь меня?
Так Очень как тебе не сегодня. слушайте, говорю, вы разговариваете друг в комнате, иди на кухню. Нет, мне казнят тоже. Я знаю. Но родителей нет. Я знаю. Тут Элайза превратилась в этот египетскую кошку, которая такая как статуя. Да почему? Мне дали 8 примеров реликвий. Ой, не 8 примеров реликвий, 2 эти реликвии пика. Пикока. Тут за 10 баксов можно. За 10 баксов предложение. 11 реликвий пика. То есть за 600 это вообще не стоит, это просто клоунство. Я прошел вот самый базу. Теперь advanced. Ой, тут срабил Бардикейн. А уже по 3 энергии, да? Уже по 3 переобулся? Уже по 3 энергии, а не по 2. А на мастере больше жирает энергии или так же? Дома. Jesus. Плюс 5 энергии? Jesus. А я буду бомбить? А ты бомбил, когда проходил? Что там реально сложно? Потом 25, и только потом 0. А, ну хотя бы так. Нормально. У тебя телефон взорвался? Телефон взрывается, я слышу. А. Я даже ничего не пишу. Big Band, Dream Band. У меня и так есть. Чего? Чего? What you mean? Back on the beat. Так говорит самый. А, железяка тут. Телефон взрывается. Это взрыв. Прикиньте, эти спамят, да? Потом телефон взрывается. Что делал бы? Не, ну не сильно, а что просто вспышка такая взрыв, и потом телефон не включается. Такая вспышка, тут взрыв. Да, вот так же, шурниц так же взорвется. Я бью Элайзу. Я тоже. Мне сломали броню. Your armor has been broken. Или как сказать, я не помню. Там последняя форма broken или как? Break, broke, broken.
моя. Тут робокопія Биг Бенда. Ой. Ой. 그러면 안 될 때, Jesus.